По ночам звучит надрывный кашель, старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире нашей, одиноко в комнате жила. Письма были, только очень редко. И тогда, не замечая нас, все ходила и шептала: «Детки, вам ко мне собраться бы хоть раз». Ваша мать согнулась, посидела, что ж поделать, старость подошла. Как бы хорошо мы посидели, рядышком у этого стола. Вы под этот стол пешком ходили, песни пели часто до зари. А теперь разъехались, уплыли, вот поди же всех вас собери. Заболела мать, и той же ночью телеграф не уставал кричать: «Дети, срочно, только очень срочно, приезжайте, заболела мать». Из Одессы, Таллина, Игарки, отложив до времени дела, дети собрались, да только жалко, у постели они у стола. Гладили морщинистые руки, мягкую серебряную прядь. Для чего же дали вы разлуки, так надолго перед нею стать? Мать ждала вас в дождь и в снегопад, тягосты, бессонницы ночей. Разве горе дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Неужели только телеграммы привели вас к скорым поездам? Слушайте, все, у кого есть мама, приезжайте к ней без телеграмм.